ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Воскресенье, часть дня, Ижемский район, село Челяюр. Жители этого и близлежащих поселков собрались на протестный митинг. Люди недовольны строительством полигона для переработки твердых и жидких нефтешламов, шламосборник, как здесь говорят. Проще говоря, отходы, которые появляются в процессе добычи и переработки нефти, здесь должны были сделать экологически безопасными, но это теоретически. Инициатор стройки «Лукойл» выбрали местом для полигона болото вблизи 5 сел. Естественно, это не могло не вызвать отторжения у жителей. Они опасаются за свое здоровье и будущее. Шламосборник – экологически важный объект. Это лучше, чем зарывать нефтеразливы в землю, пряча от людских глаз. Но мы не хотим, чтобы он был у наших домов, у наших деревень. Это болото, оно питает несколько деревень. Все ручьи в наших деревнях текут из этого Красноборского болота. Оно не может бесконечно самовосстанавливаться. Ведь болото в разработке у нефтяников уже с 2004 года. Митинг уже третья по счету попытка людей показать руководству нефтяников и республики: мы не хотим жить рядом с отходами, это наше будущее, и нефтешламник в него не вписывается. А кто эти мы, протестующие? Люди из Челяюра, Диюра, Краснобора, Вертепа, Иргеншара. Вот лишь некоторые фрагменты выступлений из более чем 15 докладчиков. И получается, что «Лукойл», другие какие-то организации вот такие вот, они идут там, где есть коммуникации, где поменьше можно вложить денег, где есть электроснабжение, где есть дороги, а мы с вами будем вынуждены выезжать вот в такие затаенные места или заброшенные деревни. Я так думаю, что вот это нам перспектива действительно светит. Потому что, вы знаете, вот еще, думаешь, вроде бы у нас есть органы власти, которые нас защитят. Но вот после того, как я узнала, что несмотря на решение схода, на котором, правда, я не была, все-таки начали работы, я подумала, что в этот вечер мне не хотелось смотреть телевизор с участием нашего президента, с участием премьер-министра. Болото, ручьи которого питают экосистему сразу 3 населенных пунктов, может в один прекрасный момент превратиться в раковую опухоль, а ручьи в метастазы, убивающие все живое. Мы хотим задать вопрос нефтяникам: сколько можно ставить на нас эксперименты? Коми-ижемцы, компактно проживающие в наших селах, и так малочисленный народ. Что, сильно мешаем? «Лукойл» нам как говорил на последнем заседании: скажите, что мы тут сделали? Да, сделали. Поменяли окна в школе, сделали ремонт в детском саду. Да, спасибо. Но не в пояс кланяемся. Может получиться так, что через 20 лет не нужна будет ни эта школа с пластиковыми окнами, ни отремонтированный детский сад, потому что молодые семьи будут уезжать отсюда в более благоприятные районы, будут бояться здесь жить. 31 марта еще до самого митинга стало известно, что глава Коми приостановил стройку «Лукойла». Сейчас на месте активных работ не ведется. Правительству республики дано поручение проработать согласительные процедуры с нефтяниками. Что дальше? Мы это обсуждали. Речь идет о том, что будет сформирована инициативная группа из грамотных специалистов и из числа населения Челяюра, которые будут знакомиться с проектом подробно. Было высказано предложение о возможности независимой общественной экспертизы этого проекта, чтобы подтвердить или опровергнуть безопасность этого объекта. На митинге и ранее не раз звучало, что нефтешламник может нанести вред не только людям поблизости, но и экологии земли, рекам, биологическим ресурсам и так далее. К тому же нефтяникам резонно говорят: постройте полигон, раз он нужен, но дальше от населенных мест, тем более, что подходящие площадки имеются. Если же власти, местные депутаты и другие лица не готовы прислушаться, то как дальше? Вы заметили, что мы 3-й раз идем, на 3-й раунд. Я думаю, будет 4-й, и это будет настраивать людей всех против власти, как власти, которая не придерживается закона. И это чем-то кончится. Наверное, самый лучший вариант, чтобы он кончился референдумом или отбоем по этим вопросам, которые поставлены нами. Поэтому я не считаю, что это бессмысленно, я считаю, что это очень нормально. Посмотрите, 300 человек пришли на митинг,
из 5 населенных пунктов. Даже Ижма, даже в 50 километрах находится деревня Бакур, оттуда 2 человек приехали. То есть люди начинают понимать. И я не считаю, что это пустой холостой выстрел, это подготовка дальнейших, так сказать, действий по экологии. Приостановка строительства – это хорошо, но это еще не отмена. И это здесь тоже всем понятно. Да к тому же, казалось бы, какое дело Ухте до событий Ижемского района. Но у нас в районе тоже немало вопросов в связи с деятельностью промышленности, в том числе экологическая ситуация, в том числе здоровье людей. И раз севернее люди смогли частично отстоять свою землю, то чем не пример? А если он еще и успешный, то должен быть заразителен, не правда ли?